Вот начали демонтаж туалета. Вот посмотрите. Сняли двери, сняли унитаз. Так, все, давай, отходи. Ты хоть это в комнату не забывай, не заходи в тапки. А я ее закрыла и вообще. Перед комнатой снимай просто. Да. Такая грязюка. А это тоже ты будешь, да, это все рубить? Конечно. Хотим мы объединить коридор и этот туалет. Сделать уборную. Вот так вот. Давай еще мешок. Сколько кирпичей от этой стенки. Офигеть. Какая-то маленькая стенка, столько кирпичей. Вот сделали демонтаж. Такие тут кирпичи. Кирпичи стоя стояли. Тут проводка. Вот мусор. Сразу места так больше стало. Без дверной коробки. Дом кирпичный, сразу видно. С кирпича. Кирпич. Пол сдираем. Да, я говорю, в камеру, в пол сдираем. Знаешь, все дело запечатлеть. Вот какой был туалет, а какой будет красивый. Мусора-то сколько, пыли, грязи. Ужас. А это перфоратор Makita.
Сейчас Паша покажет, как им пользоваться. Сколько кирпичей от этой стенки. Офигеть. Какая-то маленькая стенка, столько кирпичей. Угу. Офигеть. Сколько Сорочек грязи. жиденький такой. Но зато крепенький, я посмотрела. Вот оно. А стало даже так места больше. Да тут 5 сантиметров было наляпано. Ну, Куда мне нахер? вообще. Я что из туалета-то карцер сделаю? Классно. Место побольше ставим. А? Место побольше ставим. Так, надо нести. А ты все обрубил топором? Что я нихуя не помню. Вон, я видишь, что зарубил топором. Чтобы сцепление было. Ага. А ты обои-то не открываешь? Я потом тряпкой с мокрой со шпателем пройду, да и все. Угу. А ты только одну, да, стену топором? Ну, эту надо нежно, Ага, ну. она тонкая. Ага. И в последнюю очередь. Сейчас вот это большое забегу. Там дай мне это мешочек. Вон, я видишь, что зарубил топором. Чтобы сцепление было. Ага. А ты обои-то не открываешь? Я потом тряпкой с мокрой со шпателем пройду, да и все. Угу. А ты только одну, да, стену топором? Ну, эту надо нежно, Ага, ну. она тонкая. Ага. И в последнюю очередь. Сейчас вот это большое забегу. Там дай мне это мешочек. Вот мы обдираем обои. Я пылесосить буду после этого.
Все. А ты какой, горячий или холодный? Теплый. Теплый? Отходи, отходи. Отходи, я же тебе брызну на камеру. Тут. Чё? Ладно. Теплый, да надо, чтобы они отмокли же. И все шпателем, раз и все. Ну вот, демонтаж сделали. Весь туалет прокуренный, здесь раньше курили. Да, ну видно, что Весь здесь... желтый весь. Ну, весь желтый. Это вот никотин. А представляешь, какие легкие от никотина? А ты помнишь, труба чугунная, какая старая была? Да, она Черная. тоже, Она да, черная была. черная, да. И вся краска такая ободранная. Вон, видишь, забухтели обои. Угу. Их потом шпателем раз и все. Это получается, если обои не отдираются, надо водой их? Ну, они постоят, набухнут и все. Ну, совет, лайфхак. Да, господи, это все знают. Вот, я не знаю. Что это надо намочить. Вон, видишь, забухтели? Их сейчас шпателем бери и все. Ну, ты еще и тут подковыряла топором. Изрубил. Ну, изрубил. Ну, все, ладно. Да. Сидели. Вот Они, хорошо, наверное, как стирается. загрунтовали, наверное, да и все. Ну. Вот как хорошо. Прям отлетают обои. Когда их намочишь тепленькой водичкой. Потолок вообще очень страшный. Ну, тяжелый будет. Потом будет красавчик, а не туалет. Ну, будет приятно хоть садить в туалет. Все равно же тут грязь такая. Ужас. Стены прокуренные, все прокуренное. Это да. Даже неприятно сидеть на унитазе. Ванну сделали, вон сразу приятно помыться. Ну да, ванну вот такую сделали. Красиво. Дельфинчики. Ну, демонтаж за сколько? За 3 часа или за 3-4 часа где-то демонтаж. И вот делаем кабель. Случайно задели. Делаем тонкий. Вся проводка медная. Кабеля идут. Делаем освещение по центру. Провели кабель в центр. Он был здесь, как в обычных туалетах. Здесь по центру сделали.
грунтуем стены туалета. Все их очистили от ненужных обоев. Надо обязательно загрунтовать. Грунтовочкой церезит. Ц11. Это получается второй день. Сегодня 3 января 2021 год. Вот где порезали проводку, там соединили ее. Соединили ее, получается. Изолентой.